При закрытом багажнике остается люфт. Я, чтобы это не увеличивать, вот эту резинку, сюда ничего не подматывать. Она упирается вот сюда вот, чтобы не эта панель не гремела, и чтобы полка не гремела. Я сюда подложил вот эту пеленку. Закрываем. Даже сейчас побольше сделаем. Вот так сложим. И сейчас смотрим. Люфта нет. Багажник зажат. Вот. У нас полка уже не гремит и не трепыхается. Вот сейчас смотрим, если, допустим, я вытащу пеленку. Полка не трепыхается. Сейчас пеленку вытаскиваем. Так, вот я вытащил пеленку. Сейчас смотрим. Смотрите, сколько свободного хода. Поэтому я туда ее и подкладываю. Да и на всякий случай она может пригодиться. Мало ли что сюда будете ложить. Сразу ее расстелил. Она все равно здесь нужна. Либо в багажник. Так что ложим ее сюда на место. Видите, какой ход? А так у нас ни пластик не шумит с пеленкой, ни полка не шумит. Ставим все на место. Вот так будет более лучше. Вот так вот у нас полка не болтается. Можно даже потолще сделать. Она сейчас подожмется здорово. Все. Полка стоит. Никакого люфта. Люфта нет. Полка держится. Смотрим, люфта никакого нет. Вот. Идеально. Так и оставляем. Всем привет. Поехал я второй раз к дилеру. Первый раз результатов никаких нет. Мне сказали, что у меня ничего не случится, все у меня нормально. Я поехал второй раз. Уже на длительный прием. Короче, машину оставил на неделю. Ой, на неделю, на целый день оставил им машину. В итоге они мне звонят. Мы у вас ничего не нашли. Я говорю, а у меня там люфт на рулевой рейке. Ну, вы знаете, это предел допустимой нормы. Это вот допустимая норма такая у них получается. Нигде таких норм больше нет, а вот у них там такая норма допустимая. И что получается? Я им говорю, а мне что, так дальше ездить, что ли? Это же так вроде не должно быть. Ну, у нас дороги такие. Получается, что, значит, надо будет так дальше ездить. Ну, я с этим, конечно, не согласен. Я, короче, посадил самого главного в сервисе, который есть. Мы сели с ним вместе ко мне в машину. Я проехал, указал ему звук. Вот такой звук, вот смотрите. Вот он. Вот он. Вот он. На что он мне ответил, что это гремит не рейка. Это не рейка. Это вот не стебель. Это тоже не стебель. Это вот не земляника. А это была не рейка. А что это? Ну, может быть, пластмасса. Представляете, это звук пластмассы. В итоге я этот звук, конечно, нашел. Тоже указал. Вот смотрите. Я залез проверять рейку. И в итоге я нашел этот звук. Вот, посмотрите, вот он. Так, все, сейчас я пошел катать тягу. Сейчас смотрим, как она шевелится.
Звук идет с самой рулевой рейки, не с наконечника. Нашел я этот звук все-таки. Готово. И чтобы его определить, этот звук, надо вот саму эту рейку, вот эту вот тягу, получается, рычаг, руль выкручиваем вправо, и левый рычаг дергаем вверх-вниз. Именно двумя руками. Нужно усилие очень сильное. И тогда этот звук, он у вас появится. На что мне ответили, вот когда я этот звук показал. Развели руками. Ну, мы тут сделать ничего не можем. Тут как бы, что мы тут сделаем? В общем, мне ничего не ответили на этот звук. В пределах допустимой нормы. Допустимые нормы. Это вот дороги раздолбанные везде. Вот это вот допустимые нормы. И у меня тоже допустимые нормы. И мои дальнейшие планы. Я буду записываться к другому дилеру. Не к этому, потом к следующему дилеру. Постараюсь вот это видео, которое у меня есть, отправить на АвтоВАЗ. Но они через меня его не берут. Говорят мне, что это должен прислать им дилер, это видео. В общем, я на этом не останавливаюсь. Машина на гарантии, проехал 3000 километров всего. Звук уже начал стучать где-то уже в 1000. Вот этот звук появился. Ну, вот то, что звук у меня есть, он не всегда. Это не критично. Ездить можно. Ну, я считаю, что я отдал целый миллион. И этого звука там вообще быть не должно. Его просто не должно быть вообще быть. Ждем следующее видео. Это примерно месяц через 2. Как я съездил к 2 дилерам. И что они мне скажут. Получается, первый дилер 2 раза ездил. И 2 раза 0 ответа. Ответа 0. 2 раза, короче. Ну все, всем пока. До следующего видео, которое будет через 2 месяца.